Не получается полный мост, причина может быть у каждого своя. Часто не хватает подвижности грудного отдела позвоночника, и тогда подойдут мобилизационные техники. Но если вам сложно выжать себя руками от пола, то, возможно, причина в силе и готовности плеч или разгибателе бедра, ягодиц и мышц по задней поверхности бедра. Но и это еще не все. Может мешать нехватка эластичности передней поверхности бедра. Силу и выносливость мышц разгибателей спины тоже хорошо бы прокачать для более сбалансированного освоения асаны. Причин, конечно, гораздо больше, чем я перечислила в этом ролике. Знаешь ли ты свою? Какого пазла не хватает тебе?